просто покрась этого ребенка в желтый, чтобы он мог пойти в школу для богатых желтых. Не испорти мне это, мелкий. Делай свою работу и веди себя нормально. Тот, кто первым решит 86 умножить на 52, немедленно заканчивает обучение и получает стипендию в Гарвард. 4472. Поздравляю, это правильно. Папа, я получил стипендию в Гарвард. Должен ли я делать вид, что мне не плевать? Иди в свою комнату и учись, чтобы я мог разбогатеть! У вас есть 30 минут. Побеждает тот, кто наберет больше всех очков. Приз $100 000. По единогласному решению победителем становится маленький банан. Я победил! Ура! Да, я победил! Спасибо! Дайте эту школу немедленно! Да, не все так говорят. Не стоило делать этого.